Всем добрый день! Меня зовут Анна Матвиенко. Я дизайнер студии «Мастерская комфорта». Многие мечтают о камине с натуральным живым огнем, но не все знают, что мечту возможно реализовать в обычной городской квартире. Сегодня поговорим о биокаминах. Биокамин– это камин с живым огнем, для которого не нужен дымоход. Биокамины можно использовать практически в любом помещении. Именно поэтому они стали такими популярными. Принцип работы очень прост. Горючее, биотопливо, а именно технический спирт, заливают в топливный бак и поджигают зажигалкой. Продукты горения совершенно безвредны. Для безопасности и медленного испарения топлива в горелке используется керамическая вата. Расход топлива достаточно экономичен, может варьироваться в зависимости от особенностей выбранной модели биокамина. Помимо возможности любоваться живым огнем, биокамины хорошо нагревают помещение. По выработке тепла биокамин можно сравнить с электрическим обогревателем, поэтому стоит учитывать, что это дополнительный источник тепла вашего дома. Помещение, в котором устанавливается биокамин, должно хорошо проветриваться, а также придерживаться безопасного расстояния до любых предметов интерьера. При монтаже конкретного биокамина использовалась конструкция из гипсокартона. Это достаточно экономичный способ оформления. Размер и форма портала из гипсокартона может быть практически любой. Большим преимуществом данной конструкции возможно задействовать пространство над биокамином. Установка над ним телевизора совершенно безопасна. На рынке представлено огромное количество моделей, которые различаются по типу конструкции и вариантам установки. Можно выбрать биокамин на любой вкус и кошелек, но всегда при выборе рекомендуем консультироваться со специалистами. Биокамин, как любое другое устройство, имеет свои достоинства и недостатки. К плюсам можно отнести простота установки и эксплуатации, отсутствие дымохода, не требуется согласований, кроме декоративной функции является дополнительным источником тепла. Огромный выбор моделей, горение биотоплива безвредны для здоровья. Минусов значительно меньше. Высокая стоимость на модели с автоматическим управлением. Открытый огонь требует аккуратного обращения. Биокамин в интерьере городской квартиры– это реально стильно и очень красиво. Именно поэтому мы часто используем биокамины в своих дизайн-проектах. Подписывайтесь на наш канал. Если видео понравилось, ставьте лайки. Ответим на все ваши вопросы в комментариях.